Для кого-то любовь просто сказка, о чем он лишь слышал. Наказание, страх, через карму дающий ремня. Ну а я на рассвете, проснувшись, на улицу вышел, разревелся и понял, насколько ты Богом моя. Ты моя не по крови, а взглядом. Повадками, волей, интеллектом, его утонченной редкой игрой. И я понял причину всех бывших, страдавших от боли. Они, видя твой свет, опускались на дно с головой. Кто-то трусил, бежал. Кто-то плакал, пытался зазнаться. Исповедовал злость, получая в ответ личный ад. А я глажу тебя, и на пальцах искрится вибрация. И не хватит всех слов, чтобы мне описать, как я рад. Жизнь нас учит. И то, что мы все получаем в итоге, когда небо суммирует мысли, поступки, дела. Для одних воплощается в опыт из страха и боли. Для других – лишь в цветы, поцелуи и благость Творца. Я встаю на колени на утренней первой молитве. В медитации шепотом нежно шепчу имена. В благодарность любви и ее многогранной палитре. Замолкаю, поняв, для чего ты в подарок дана. Осознать, кто мы есть. Не бывает случайных ненастий. Делать выводы сердцем, излучая в ответ доброту. Я реву. Ведь впервые познал настоящее счастье. Я смеюсь. Ведь впервые за жизнь я всем сердцем дышу.